Здравствуйте, дорогие друзья! Я надеюсь, что в вашем доме так же уютно, как и в нашей студии. Но не хватает одной детали – напольного биокамина фабрики биокаминов Люксфайр. И сегодня я вам расскажу об этом замечательном биокамине. Когда в вашем доме уже сделан ремонт и не хочется делать каких-то дополнительных изменений, напольный биокамин выручит вас. Данная модель называется Консул 3, шириной 800 мм. Если вы заметили, его не нужно никуда встраивать, он просто ставится на пол. Его нужно просто собрать и прислонить к стене. Немного слов о безопасности этого биокамина. Ну, во-первых, топливный блок, который встраивается в этот напольный биокамин, он оборудован двойным коржиком, что исключает стопроцентную протечку топлива, то есть стопроцентная герметизация. Соответственно, удаление от стены до линии огня составляет порядка где-то 15 сантиметров. И вот вы видите, я провожу рукой, и рука выдерживает температуру нагрева, которая здесь происходит, нет никаких ожогов, ничего, то есть это достаточно безопасно. Также это относится и к внешнему стеклу. Вот видите, я вот рукой держу, камин уже работает минут 15 где-то, да, и вот рукой спокойно удерживаю, нет никакого сильного нагрева. Но тем не менее, если в квартире есть животные, дети, следить во время его использования обязательно нужно. Радовать этот камин будет вас свыше 3 часов при заправке 1,5 литра биотоплива. Немного слов о корпусе биокамина. Он окрашен термостойкой краской. Соответственно, внизу есть специальные ножки, регулируемые по высоте. На 4 креплениях держится дистанционно защитное закаленное стекло. Нижнее основание прикрепляется 4 болтами к вертикальной стенке, и в него внедряется топливный блок 500М. Надеюсь, мой рассказ об этом биокамине дал ответы на все ваши вопросы. Всего вам доброго, друзья!